Дальвиния, принцесса дельфинов. Первая глава. В глубинах Атлантического океана существовало подводное царство. У короля клана дельфинов была дочь. Ее звали Дальвиния. Она была очень озорной, веселой и к тому же очень красивой. У нее было много друзей. Веселая компания дельфинов плавала по морским просторам и исследовала каждый уголок морского дна. Резвясь на поверхности воды, они устраивали гонки, и побеждала всегда принцесса. Она развивала такую скорость, что ее друзья и подружки едва успевали за ней. Однажды, когда они в очередной раз озорничали вдали от родных мест, они вновь устроили состязание на скорость. Так случилось, что в воде дрейфовала оборванная и немного запутавшаяся рыбацкая сеть. Ее никто не заметил. Она плыла по течению на поверхности. Дальвиния развила огромную скорость и опережала своих друзей на 3 мили. Она так увлеклась, что не заметила эту сеть и на всей скорости угодила прямо в нее. Плавники запутались. Когда принцесса поняла, что попала в западню, она запаниковала и стала пытаться выбраться, но с каждым движением все сильнее запутывалась. Друзья боялись подплывать ближе, чтобы самим не попасть в сети. Они очень перепугались, хотели помочь, но не знали как. Один из приятелей предложил повернуть обратно и плыть во дворец, к королю за подмогой. Вся компания повернула и направилась в обратный путь. Дальвиния выбилась из сил и уже не пыталась выбраться. Все ее тело закрутило в сети, и она дрейфовала вместе с ней. Она могла только дышать. Сеть была с поплавками и позволяла держаться на поверхности воды. Принцесса могла лишь немного нырнуть, чтобы смочить свое тело и защититься от пересыхания на солнце. Прошло уже несколько дней. Течением ее отнесло на многие мили от того места, где она попала в беду. Помощи ждать было неоткуда. Дальвиния, обессиленная, уже смирилась с тем, что ее жизнь скоро закончится, что она больше не увидит своего отца и друзей, что больше не порезвится в просторах океанов и морей. Принцесса подумала, как глупо и нелепо получилось. Но именно в этот момент она услышала звук маленького рыбацкого судна. На его борту был нарисован знак – 2 дельфина в символе инь и янь. Кто-то из рыбаков крикнул что-то, и лодка остановилась. Команда попыталась вытащить гарпунами сеть вместе с запутавшимся в ней дельфином. Но сеть так глубоко впилась в тело, что причиняла сильные страдания. Тогда один рыбак с ножом в зубах нырнул в воду, подплыл ближе и стал резать сеть. Понемногу и очень осторожно он разрезал эту страшную ловушку, освобождая дельфина из смертельной западни. У него все получилось. Рыбаки зацепили сеть гарпунами и подняли ее на борт, чтобы больше никто не попал в беду. На теле принцессы были глубокие раны, но это было уже не важно. Дальвиния почувствовала облегчение, а самое главное, она была свободна. Нырнув в воду, она подумала:
Какое это прекрасное чувство — быть свободной! Несмотря на боль от ран, она вынырнула из воды и крикнула рыбакам и тому человеку, что спас ее. Она запомнила его лицо. Оно врезалось в ее память. Юноша был очень красив и, судя по его решимости помочь попавшему в беду, был добрым и милосердным. Дальвиния выпрыгнула из воды еще раз, вернулась в воду, крутанулась и поплыла в родные воды Атлантического океана. Друзья на полпути решили вернуться к принцессе и уже на месте думать, как ей помочь. Она плыла уже 2 дня. Стая дельфинов заметила своего собрата, одиноко плывущего им навстречу. Как же они обрадовались, когда поняли, что это Дальвиния! Они подплыли к ней, терлись о ее тело, давая понять, что больше не оставят ее одну. Течение унесло сеть совсем в другую сторону от того места, где они ее искали. Все вместе, окружив со всех сторон свою принцессу, они поплыли в родные края. Принцесса в сопровождении друзей прибыла в подводный дворец. Король узнал о случившемся и позвал всех дворцовых лекарей, чтобы вылечить свою дочь. Дальвиния быстро начала выздоравливать. Когда она окончательно оправилась от ран, принцесса обратилась к отцу с просьбой отпустить ее с друзьями порезвиться в водных просторах. Король все еще сердился на свою дочь. Он пожурил ее и не позволил покидать дворец. Принцессе не подобает так себя вести и подвергать свою жизнь опасности, сказал он. И несмотря на то, что он очень любил свою дочь, все же наказал ее. Приказал всем слугам не выпускать принцессу из дома. Наружная охрана следила за тем, чтобы никто не покидал пределы дворца. Дальвиния грустила. Ее сердце билось при одной лишь мысли о том юноше, который спас ее, освободив от сетей. Друзья часто навещали ее, и принцесса поручила им одно дело – плыть к тем берегам и найти лодку, на борту которой есть знак 2 дельфинов. Что означал этот знак, она не знала. Она почти приказала друзьям гнать огромные косяки рыб в их сети, чтобы хоть как-то отблагодарить человека за свое спасение. Друзья выполнили ее просьбу. После того, как они освободили дельфина из сетей, рыбаки возвращались ни с чем. Целую неделю они не могли ничего поймать, трюмы были пусты. «Чем мне платить рыбакам за их работу?» – думал Дилан. В этом месяце улова было мало, и денег едва хватило. У него была больная мать, и ей нужны были лекарства. На следующий день Дилан узнал, что с мотором что-то не в порядке. Он совсем расстроился. Это означало только одно – нужно снова потратиться на ремонт. Но, как ни странно, все сложилось очень даже неплохо. Поломку в моторе устранили в течение нескольких часов, и уже завтра можно было выходить в море. Утром Дилан проснулся в хорошем настроении. Вся команда была на борту лодки, сети в порядке.
Мотор завелся с полоборота, и судно отчалило от причала. Они вернулись в тот квадрат, где были совсем недавно, и вернулись с небольшим уловом. Вдруг Дилан в бинокль увидел стаю чаек над водой. Это был хороший знак. Большой косяк рыбы всегда сопровождают птицы. Рыбаки сбросили сети, и через пару часов у них были полные трюмы. Вся команда воспряла духом. С таким уловом они выручат неплохую сумму. Для Дилана это означало, что он сможет расплатиться с командой. На берегу они быстро освободились от улова и решили сделать еще один заход. По рации передали, что погода меняется, ожидается небольшой шторм. Капитан подумал не выходить в море и не рисковать, ведь случись что, его больная мать останется одна, ей некому помочь, кроме него. Но команда уговорила его выйти в море. Они уверяли, что успеют вернуться до шторма, и он согласился. Рыбаки снова поплыли в тот же квадрат, где был хороший улов. Им снова повезло. Еще один косяк рыбы угодил в сети. Они вновь наполнили все трюмы и уже в шторм возвращались домой. Лодку сильно качало, но команда была готова. Они привыкли к непогодам. Но вдруг мотор стал барахлить. Скорость падала. Капитан расстроился. «Только не это!» – подумал он. «Если они встанут и лодку унесет течением, вся рыба испортится». Как только он подумал об этом, послышались крики. Большая стая дельфинов плыла впереди, указывая путь. Слава Богу, они не сбились с курса. На малых оборотах следовали за стаей. Вскоре рыбацкое судно оказалось вблизи береговой линии. С берега к ним уже отправили спасательный катер. Он взял их на буксир, и вскоре оба судна благополучно причалили к пирсу. Погода начала улучшаться, все закончилось хорошо. За эти 2 улова Дилан и его команда выручили очень хорошую сумму. Они все остались с прибылью. Капитан заплатил рыбакам за их труд, и все были довольны. Дилан купил для матери лекарства, и еще осталось отложить про запас. Продолжение следует. Дорогие друзья, история здесь не заканчивается. Там, за горизонтом, скрывается тайна, которая изменит судьбы и сердца. Жду вас в следующем ролике. Лайк, подписка и комментарий. Я всегда рада вам.